Какая скука. Свадьба, дом, ребенок, конец. Вот жесть. Надо выиграть все конкурсы. Вам тоже надо детишек. Ты хочешь ребенка? Нет. Поздравляю. Бывают ложноположительные результаты из-за глистов. У вас не глисты, а ребенок. О, господи! Составим список самых безумных вещей, которые надо успеть сделать до родов. Ты не полезешь. Я буду делать, что захочу! Готов к самой безумной ночи в твоей жизни. Привет, Тим, как дела? Я... Целуйтесь. Что с тобой творится, Зои? Кто-то из нас должен готовиться. Тебе не надоело быть таким ответственным? Вы пришли один? Она уже едет. Угу. Где ты была? Мы собирались воплотить наши мечты. Хватит притворяться, что ничего не изменилось. Вам помочь? Ты обещал любить меня, несмотря ни на что. Ты не даешь мне. Может, сфотографируетесь попозже? Еще раз. Ну как? Знаю, все плохо. У нее странная реакция. Обычно беременные ведут себя иначе. Ты ребенок, который ждет ребенка. Ты зациклился на роли отца. Когда с этого дерева начнут падать листья, у нас уже будет ребенок. Я хочу вернуть свою жизнь. Мне страшно. Ты будешь прекрасной мамой. Поздравляю. Спасибо. Может, хотите кому-то позвонить? Я забыла, как быть собой. Пожалуйста, напомни мне. Простите, он плачет, когда я плачу. Не смотри на меня. Не смотри! Господи! Залёт.